Замечательное время, да, друзья мои? Я просто сейчас сидел, слушал, да, когда брат говорил о пожертвовании, и моя проповедь будет сегодня перекликаться с тобой, да. Я буду говорить о знаниях, то, что, на чем базируется наша вера, да. Мы буквально полчаса назад говорили, да, сам брат Николай произнес то, что знания, они упразднятся. Они упразднятся, да, но когда сейчас запели последний псалом, и эти строчки я услышал, остановился я, чтобы познать Тебя. Тема моей проповеди, да, проповедь называется моя «Вникай в себя и в учение». Знаете, я сейчас активно так пишу жалобы, есть такая, я не знаю, как называется эта платформа Дзен. И искусственный интеллект, я так понимаю, что это искусственный интеллект, явно воюет с нами, явно воюет с христианством, потому что такие подлоги, такая тонкая грань, которая уводит совершенно от истины. И сегодня я буду делиться словом, да, чтобы мы имели знания, основанные на истории церкви, чтобы мы имели знания, библейские знания. Потому что все верующие здесь. Как-то не уверенно. Аминь. Есть новые люди сегодня, кто пришел первый раз на собрание в Евангельскую церковь. Можно просто помахать рукой. Слава Господу. Если вы пришли первый раз, да, это для вас будет проповедь, то есть такое наставление, да, потому что, поймите простую вещь. Знания нам помогают стоять. То есть знание – это что было как бы проверено в том, что мы получили утверждение. Аминь. Вот все мы верим в Бога, да? Кто может сказать, я знаю Бога? Тяжеловато. Тяжеловато. Я вам сейчас накину вопрос один. Подумайте потом, не надо сейчас во время проповеди мучить свои мозги. Легко назвать Иисуса Христа своим Спасителем. Мы знаем, что Иисус спас нас. Но всякий из нас может сказать, что Иисус стал Господом моей жизни. То, что я раб Христов. То, что я живу и делаю только то, что говорит мой Господь. Тяжеловато здесь. Тяжеловато. Но пусть это будет жить в вас. Пусть это мы будем прилагать всякое старание к тому, к познанию Иисуса Христа. Аминь. И откройте, пожалуйста, второе послание Петра. Я постараюсь сегодня вас, не то что подгрузить, я постараюсь вас заставить подумать, задуматься, чтобы вы сами себе задавали вопросы. Порой они неудобные. Мы вроде верим, но вот кто в течение дня не сомневается? Ты сомневаешься, что ты сомневаешься? Думаешь, что я думаю, да? Второе послание Петра, 1 глава. И буду читать со 2 стиха. Это такой, основополагающая будет выдержка. Благодать и мир вам, да умножится в познании Бога и Христа Иисуса Господа нашего. Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия, через познание призвавшего нас славою и благостью. Вот здесь остановимся. Здесь можно закончить проповедь. Смотрите, что написано. Благодать и мир вам да умножится в познании Бога. Вот что для тебя, друг мой, слово познание? Ни разу вы не задавались? Что? Познание? Само слово познание. Давайте будем с русского на русский переводить. Что значит познать? Познать. И вот если ты познал Бога, благодать и мир вам и множество. И дальше. Как от божественной силы Его даровано нам все. У вас также написано? Даровано нам все.
Если в Библии написано все, значит все. Если в Библии написано все, значит все. Аминь. Даровано вам все потребное для жизни и благочестия. Кто рискнет поспорить с Писанием и скажет, что его Бог обделил? Значит, проблему мы сами себе создаем. Даровано нам и вам все. Опять, через познание призвавшего. Через познание. И если мы вникаем в учение, которое нам досталось, слава Богу, от апостолов, я благодарю Богу, что мы живем в такое время, когда мы можем собираться, когда я смело могу ехать в автобусе, держа Библию в руках и не бояться, что меня арестуют или я подвергнусь каким-то гонениям. Мы живем в удивительное время с вами. Нам грех жаловаться, да и вообще грех жаловаться. Мы живем, когда мы собираемся домашними группами, да. Я помню, лет, наверное, когда мы 7 лет назад приехали, были у вас в гостях на домашней группе. Меня реально это удивило. 20 человек, 15 детей в одной квартире. Собак у вас несколько еще было, да, по-моему, Паша? Одна, но она одна создавала там, как будто стая, да. Я понимаю то, что нас приняли люди совершенно незнакомые, но мы познакомились в церкви, и это расположило к чему-то. Но все действовали на чего? На основании Писания. То, что братья и сестры. И вот я хочу сегодня говорить об этом. Знаете, вот дальше прочитайте, и вот еще 8 стих здесь. То есть в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь. Если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода опять в познании Господа нашего Иисуса Христа. Знаете, вот сейчас много разных коучей, чему только не учат. Как быстро выйти замуж, как успешно жениться. Успешно жениться, кстати, говорят, сейчас модно брать фамилию жены почему-то, услышал я здесь, да. Как разбогатеть. И я с одним человеком разговаривал, он говорит, вот поехал там какой-то коуч известный, там куда-то под Питером, там в какой-то санаторий собирается. Я говорю, ну и что там? Говорит, ну он обещает дать ключ. Я говорю, какой ключ? Ну, он говорит, я сейчас съезжу, приеду, через 3 месяца я миллионер. Я говорю, сколько это стоит? Он говорит, всего 370. Я говорю, у тебя есть деньги? Нет, я возьму кредит. Я говорю, нормальный бизнес. Нормальный бизнес. И мир диктует это, приди, я тебе дам. И люди вот этим заражаются. Иногда, хорошо, что люди приходят в церковь, хорошо, что люди начинают читать Библию. Я верю, что через Слово Божие омывается наш разум. Что люди, приходя в церковь, начинают искать истину. Люди приходят в церковь из-за страха смерти, из-за страха того, что творится вокруг. Слава Богу, что здесь есть какой-то отклик. Потому что мы все живые, мы ставим дух, душа и тело. Душа чего-то просит. Спокойствие. А кто может успокоить душу? Только тот, кто ее создал. Аминь. Потому что ты не знаешь, что делать, когда вот русская пословица, да, на душе скребутся кошки. Душу лекарствами не излечишь. Если даже можно там горе залить алкоголем, но это всего лишь на вечер. С утра у тебя будет еще больше проблем, чем было вечером. И вот если мы возрастаем в познании Бога, в познании, познать, это настолько глубокое слово, да, если открыть 4 главу Бытия, 1 стих, там стоит, и познал Адам Еву, и родила Ева. То есть давайте без самого соития, близость мужчины и женщины. Когда оба наги, когда оба открыты, сам вот этот процесс, который идет до соития, познать друг друга. Вот да, и мы когда вот сейчас пели песню, да, то, что мы хотим познать Бога, а готовы ли мы сами открыться перед Богом? Открыться настолько, чтобы Бог увидел, что на самом деле у нас в сердцах. Я зачастую говорю, да, когда с людьми общаюсь, я говорю, самый большой момент и важность, чтобы то, что у тебя на сердце, совпадало с тем, что у тебя на устах. Многие вещи, о которых я говорю, да, мне легко, почему говорю, то, что я сам пережил. Однажды помню, утром по обыкновению молюсь, да, молюсь о каких-то вещах и говорю, Господи, вот
у жены там что-то не здоровится, и мне вопрос такой: а ты чего здесь делаешь? Думаю, странно, но в 6 утра пришел помолиться. Он говорит: иди, воскладывай руки на жену, молись, и будет исцелена. И говорит: вернешься, я буду здесь тебя ждать. Я ухожу, молюсь, прихожу обратно. И Бог такими моментами иногда начинает учить, чтобы мы знали о своей силе, знали, не верили, а знали. Потому что иногда у нас получается такая легкая шизофрения, раздвоение личности, да? Шизофрения же. Вот знаете как вот, каждый из вас сможет ответить, зачем он ходит в церковь в течение 2 минут. Каждый сможет. То есть ты приглашаешь человека, приходи в церковь. А что вы там делаете? Ну, мы там того, кровь пьем и едим плоть, да. Вот смотрите, самый простой пример. Я вот часто привожу его. Если ты ходишь на работу и ты работаешь, за 2 минуты ты сможешь объяснить, чем ты занимаешься на работе. Если ты не можешь объяснить, значит, ты не работаешь. Если ты не знаешь, зачем ты ходишь в церковь, тебе надо разобраться. Надо разобраться в себе самом, вникай в себя и в учение. Вникай в себя и в учение. Задай себе вопрос, что же моя вера в Бога делает со мной? Зачем ты приехал, пастор Виталий? Просто если у вас возникает вопрос, у вас запускается процесс. Вы начинаете искать, вы начинаете читать, вы начинаете размышлять, вы начинаете звонить пастору. Пастор, как же здесь написано, а на самом деле почему этого нету? Встречаетесь вы с таким? Слава Господу, значит вы живы, Дух Святой работает с вами. У вас происходят радикальные изменения вашего внутреннего мира. Знаете, вот, вникать, да, вот это я взял из послания к Тимофею, вникать здесь стоит, это повелительная форма глагола. Павел настаивает, вникай, как будто говорит, я тебя приказываю тебе, вникай. Чтобы понять глубоко, да, как вы уже говорили, не просто поверхностные какие-то вещи, разбирайся, пойми суть, вдумайся, проникни в сущность, анализируй то, что Бог творит в своей жизни. Приходит на ум одно такое местописание. Мene, текел, упарсин. Кто читал книгу Даниила, помнит, да? 4 слова. Но 4 слова вместили в себя целую библейскую историю. Так же и здесь. Если вы вдруг сели утром читать, и, грубо говоря, как сейчас принято выражение такое, зависли на одном стихе, ничего страшного. Погрузитесь туда. Вы с этим стихом можете войти в молитву и сказать, Господи, что же здесь сказано для меня лично? Что Ты хочешь этим стихом внести в мою жизнь? Не торопитесь. Надо уметь наслаждаться близостью со Христом. Я сам практикую утренние молитвы, да, но я понимаю, что если в моем расписании для Бога отведено время с 6 до 7, ну, это катастрофично для меня. Потому что я говорю, вот с 6 до 7 у меня есть для тебя время, а потом нет. Это так же, если я буду приходить вечером домой и говорить жене, вот с 8 до 10 твое время, а потом меня нет. Я могу быть там, нет. Иногда нужно быть чутким к голосу Святого Духа. Если Бог побуждает тебя остановиться и говорит, я хочу с тобой сейчас поговорить. Не обязательно, знаете, как у нас вот эти, такое нехорошее выражение, автоматические молитвы. Но просто, может быть, сесть и побыть в тишине. Мы строим дом недалеко здесь, на Сырском. На прошлой неделе просто у меня такое переживание. Я, значит, замесил мешок волмы, штукатурки, там по
предписанию надо подождать 5 минут и второй раз уже мешать. И, значит, ушел на улицу, там доски отношу, захожу. Я понимаю, я вхожу в комнате стоит запах фиалок. Я понимаю, что это, штукатурка волма так не пахнет. Я понимаю, что не может на стройке пахнуть так сильно цветами. И меня буквально, знаете, как подприжало. Я встал на колени и просто помолился буквально минут 5. Я понимаю, что у меня текут слезы. Я понимаю, что Бог находится со мной даже на стройке, когда я в робе, когда у меня стоит мешок с этим раствором, шпаклевкой. Я думаю, Господи, спасибо. Какие-то 5 минут я уделил Богу, потому что Бог пришел в этот момент. Побудь со мной. Оставь ты эту суету, ничего никуда не пропадет, не рухнет. Когда мы умеем останавливаться, когда мы умеем наслаждаться Господом, Бог приходит на нашу чуткость, чтобы мы это знали. Знаете, но мир нам прививает страхи, прививает всякую вот эту раздвоенность стандартов. Я на этой неделе ВКонтакте выложил пост, чтобы, с призывом таким: берегите свою голову. Все, что вы туда ложите, потом оттуда не вышибешь. Я категорически не смотрю Comedy Club. Я категорически сейчас перестал смотреть КВН, эти все шутки ниже пояса. Потому что я понимаю, я вспоминаю, там лет 20 назад я сам разговаривал на языке Comedy Club. Самые лучшие шутки, наверное, были. Сейчас я понимаю, это поражает мой мозг. Я храню себя от новостей. С братьями делился, у меня просто друзья приезжали, я с ними провел 2 дня, и они прям варятся в этих новостях. Этого блогера надо смотреть, потому что он родом с Украины, живет в Израиле, там только истину и все правду говорит. Другой говорит, нет, наоборот, надо смотреть это, там какой-то живет в Америке, там еще у него там друзья там в Генштабе, все. Я с ними поговорил, они уехали. Я в воскресенье вечером прихожу, думаю, надо посмотреть новости, что же там происходит. Я посмотрел новости, залип немного и просыпаюсь в 6 утра, понимаю, у меня голова болит, как будто с похмелья. Мой мозг поразили новости, потому что ты начинаешь о чем-то задумываться. Ты начинаешь судить, как правильно, как неправильно и все остальное. Я прошу вас, храните себя от лишней информации. Я иногда задумываюсь, кому же легче жить? Христианам, которые жили в гонениях в первом веке, когда Нерон их сжег, или нам, когда мы живем под таким натиском информации. Потому что раньше, допустим, взять там 85-86 год, я максимум, что мог прочитать, книжку вечером, и газету, пока ехал на автобусе на практику на завод. Все. Сейчас лента. Сейчас смс-ки. У меня там, если почитать, там 20 или 30 чатов. Церковный чат, там чат такой, там еще. Родственники пишут, там вот это все. И у тебя это постоянно варится. Мыслительные процессы запущены. Мозг просто кипит. И в эти моменты мы должны иметь четкие библейские основания. Знаете, я вам расскажу одну историю про моего друга, назовем его Иваном. 3 месяца назад я приехал в Нижний Новгород и написал смс, я говорю, хочу с тобой встретиться, говорю, пока здесь нахожусь. И он пишет там, прощальное письмо мне. Давай встретимся, возможно, это последний раз. Думаю, очень странный смс, и еду к нему, молюсь. И мне навстречу, приезжаю к нему в офис, ко мне навстречу выходит перекошенный, измученный такой молодой старичок. Ему 52 года, последний раз мы встречались с ним 2 года назад, это был такой успешный бизнесмен, там занимается вентиляцией, кондиционерами, то есть молодая жена, 2 детей, весь в золоте, даже себе купил такой автомобиль, цвета такого желто-розового, как будто золотой на солнце. А выходит, и я говорю, а что с тобой случилось? Он говорит, все рухнуло. Я говорю, а почему? И стали с ним разговаривать. Человек 50 лет решил стать модным, прогрессивным, начал ходить в ночные клубы.
и пристрастился к какой-то там, простите меня за мой французский, к какой-то дуре. И за 2 года там пронюхал, профукал все, что было. Сейчас он в разводе, дом, в общем, начинает рассказывать, там хотел купить дом, не тот дом купил, и все. И вот сейчас, сегодня, слава Богу, вот он пошел на собрание, там 3-е собрание уже как ходит в церковь. И я вот с ним разговариваю. Я говорю, что ж тебя подвигло-то? Он говорит, просто, говорит, меня обманули, что это модно. Там приезжали москвичи, там просили, говорит, для заключения контракта какие-то вещи. Я говорю, ты же знаешь. Я говорю, моя история была у тебя на глазах. Он говорит, да, я это все помнил. Но я думал, что я смогу устоять. Но если мы имеем библейские знания, апостол Павел говорит, кто стоит, бойся, чтобы не упасть. Иногда разговариваешь с молодыми людьми и понимаешь, что зачем, если ты верующий человек, зачем подходить так близко к краю пропасти, чтобы посмотреть. А я силен. А я силен. А в следующий раз ты скажешь, а дай на одной ноге постою. Зачем мы искушаем? Неужели мы хотим упасть, а потом опять подниматься? Лучше двигаться в познании Господа. Лучше двигаться. И знаете, вот это наша такая, наверное, русская ментальность. Все, наверное, слышали выражение Александр Меня, то, что Русь была крещена, но не просвещена. Все слышали, да? Это как бы история крещения Руси, то, что в 988 году князь Владимир Святославович принял христианство в византийском варианте. Да, это был такой чисто политический государственный акт. То есть силком, грубо говоря, силком крестили Киев, окрестные города. Это появилась традиция крестики одевать, этот крещеный больше не надо, то есть и как бы больше они ничего не значили по сути, да. Но не просвещена была Русь, не просвещена. То есть никто не знал этой силы, которую можно принять в результате веры и знаний о Боге. Потому что в 1 главе Деяний, когда воскресший Господь говорит ученикам, и примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой. То есть не было каких-то практических вещей. То есть на Руси построили храмы, золотые купола, эта красота, торжественность, все, да, но не более того. Каких-то знаний, какого-то понимания не было. Это потом уже пришла письменность, потом уже сюда пришло Евангелие, потом уже пришли сюда монахи, которые стали обучать, потом появились книгоноши, то есть это стало как-то все развиваться, да. Но сами священники, они были научены только, исходя из литургии. Читая историю церкви, встречаются такие рассказы, да, когда священник сам был неграмотный. Его научили служить литургию. И в старом храме, сама дорожка, по которой он проходил 3 раза в день, была настолько прошаркана, что мог пройти слепой. Поэтому на Руси первые тюрьмы были, в монастырях были тюрьмы, были заполнены людьми грамотными. Потому что какой-то Вася обучился грамоте. Что можно было найти? Богослужебные только книги. И приезжал в деревню и собирал друзей, родственников, и начинали читать. И вот в воскресенье на службу приходит, говорит, батюшка, а вот в Писании написано, Бог есть любовь, братолюбие, возлюбите ближнего. А батюшка даже не знает, что ответить. Батюшка едет в понедельник к епископу. Вот вопросы задают, а кто? Васька приехал с города, в монастырь Васька. Слава Богу, то, что да, мы с вами в протестантской традиции, то, что здесь есть культура обучения. Культуру, чтобы мы имели, действительно базовые знания. Аминь. Что ты мог сказать? Да, я знаю. Искупитель мой жив.
Искупитель мой жив. Мы видим эти истории в Библии, и нельзя над Фомой смеяться, что Фома неверующий. Фома, может быть, у него такой склад ума, как у меня, пытливый ум. То есть надо докопаться до истины. Докопаться, почему я люблю открыть греческий перевод, посмотреть, как это слово было в оригинале, что значит познать. У тебя меняется картинка сразу. Тебе хочется, значит, здесь есть то, что тебя приблизит к спасению, приблизит ко Христу, когда ты сможешь в полноте жить. Оно будет омывать. Знаете, мое представление, оно чуть-чуть отступлю, то, что грех, когда вошел в жизнь человека, это как будто вирус заразил наш мозг. Мы заболели головой в первую очередь. И придя ко Христу, это мы приняли словно лекарство. И этот вирус стал постепенно, мы стали выздоравливать. Читая Священное Писание, это как живая вода, как микстура, которая нас омывает. Ведь суть покаяния в том, что наши мысли становятся другими. Мы просыпаемся, мы уже понимаем, что как раньше делать не стоит, потому что это будет вредить. Мы уже это знаем, и наша вера опирается на знание, потому что сама вера – это акт свободной воли. Просто в миру это все трактуется немножко по-другому. Да? Человек знает, что от сигарет будет рак горла, но почему-то верит, что это, со мной такого не будет. Это с кем-то так будет, а со мной нет. И эти моменты такие. Слава Богу, что мы заканчиваем библейские школы, какие-то знания, которые нам помогают возрастать именно нашей вере. Знаете, я не больно давно читал книжку Энтони Флю. «Бог есть» книжка называется, можете найти. Я в Читай-городе здесь, в Ривьере покупал. Хорошая книжка. Это история самого такого яростного, наверное, атеиста. История Энтони Флю заключается в том, что он родился и вырос в семье верующих. Отец его был методистский проповедник, и он во всем этом рос, возрастал. Но в 23 года вдруг он решил сказать: «Отец, извини, я ухожу, я не верю в Бога», и ушел. И он посвятил всю свою жизнь тому, что воевал со Христом. Он пытался доказать то, что нет Бога. Нет Бога, да, и я читаю его историю, 50 лет он потратил на это. Но, говорит, каждый раз, это, чтобы вы понимали, это, где-то 40-й год, по-моему, 43-й, точно не помню, его жизни. То есть 23 года ему было, да, наверное, он 20-го года рождения, и во время войны все это случилось, он ушел. И там описывается даже встречи с Льюисом, как они устраивали такие студенческие батлы. То есть собирались атеисты и собирались верующие. И пытались доказать. Одни говорили, Бог есть на каких-то основаниях, другие говорили, что Бога нет. И, говорит, Льюис один раз подошел, говорит, к атеистам и сказал: в какого Бога вы не верите? И здесь, говорит, все остановилось, говорит, и я, говорит, первый раз задумался, какого же Бога я отрицаю. И он стал, он физик сам, и, говорит, каждое научное какое-то великое открытие всегда меня, говорит, подвигало, говорит, шаг за шагом в сторону Бога. То, что есть какой-то великий интеллект, создавший Вселенную и нас вместе взятых. Знаете, он там такой пример описывает про нашу атмосферу, про воздух, которым мы дышим. То, что есть там кислород, азот и углекислый газ, да? 3 остальные составляющие. И он пишет, говорит, проводили, говорит, исследования. Если в воздухе будет всего лишь на 2% кислорода больше, будут пылать пожары. Будет все гореть. Но если в воздухе на 2% будет меньше кислорода, люди заболеют. Люди заболеют, люди будут сидеть, лежать, но не смогут передвигаться, потому что будет тяжело, нехватка кислорода. Могло ли это случайно произойти?
Нет. Он говорит, однажды, говорит, рассматривая, говорит, листочки какие-то, говорит, я понимаю, что нет ничего одинакового. Отпечатки пальцев, сетчатка глаз. И он говорит, мне, говорит, почему-то, говорит, пришли, говорит, эти стихи, которые я учил в библейской школе. Все творение славит Господа и Творца. Он говорит, капля за каплей, 50 лет. Но, говорит, в 50 лет я, говорит, пришел в церковь. Я встал на колени, я, говорит, плакал и каялся. Я благодарил Бога, что Бог меня провел, пусть этой долгой, трудной дорогой. Но, говорит, я пришел. Я, говорит, стал писать, ну, там была, как пишут, большая шумиха, все газеты. То, что самый такой яростный атеист покаялся. Он говорит, больше всего, говорит, я сожалел то, что, говорит, я увлек многих. Увлек. Потому что, ну, имя его имело такой определенный вес. И вот знаете, когда вот что-то в нас подрывается, внутри нас, это разрывает нашу такую, знаете, как бы материю. То есть вот если в нас внутри наши знания и наша вера переплетены, такая, знаете, как синергия, то есть знание строится на вере, и вера отталкивается от знаний, поднимает нас выше, то это производит, ну, более такую плодотворную работу. По сути, по своей, мы прекрасно знаем, что человек без Христа находится, ну, в безнадежном положении. То есть вот если грех поразил наш ум, да, и мы не можем найти Бога, потому что мы имеем вот этот такой, так скажем, сатанинский контроль над нашим разумом. Тем будет все хорошо, я смогу тебя оттуда вытащить. Или понравилась тебе какая-то новая машина, ты читаешь, все, там надо будем брать, будем копить, еще что-то. Вылазит какой-то блогер, там у одного из миллиона там шаровая вылетела из Лады Ларгуса, все, Ларгус брать нельзя. И вот Бог, ну, вот Бог так создал наш разум. Негатив, но один против 99 почему-то перевешивает. Ложку дегтя, да, скорее всего. И вот парадокс какой, да, вот когда все переплетено, знания, мы читаем историю церкви, да, мы понимаем, что апостолы также иногда сомневались, да, о чем вначале я стал говорить, что когда женщины пришли первые к гробу и увидели, что тела Иисуса Христа там нет, пошли и сказали апостолу. Апостолы тоже сначала не поверили, но пошли и увидели. И уже на этом основании мы знаем, что Иисус Христос воскрес. Никто же не сомневается в этом, что, как написано в Евангелии, там, да, там иудеи дали денег и сказали, что вы уснули, а там украли, все вот это. И до сих пор же вот эта легенда так и ходит. Но мы знаем, когда мы начинаем говорить, я верю, что попаду в царство, трудно сказать, я знаю. Трудно сказать, я знаю, что я спасен. Что нужно внутри изменить? Приблизиться к Богу, задать вопросы Христу, познать, самому в себе разобраться. И вы приметесь с людьми, да? Что, говорит, нового? Неужели, говорит, христианство такое, знаете, типа устарело, все одно и то же каждый день? Я говорю, да нет, я говорю, Бог каждый день что-то новое тебе открывает. Лично для тебя. Лично для тебя. Потому что, да, вот как Николай говорил, этот момент такой, что последние, ну, наверное, 100 лет мы живем в таком прогрессивном темпе. Телефоны, были просто телефоны. Телефоны потом с смс-ками, телефоны с видеокамерами. Мы сейчас можем дозвониться в любой конец земли. Сейчас техника развивается, да, что-то там шумит, летает. Это как бы мы понимаем, в каком ритме. Ведь Бог дает инженеру мысли. Весь вопрос только, какие инженеры используют. Также можно топор сказать, зачем Бог топор создал. Ведь топором можно построить дом, и топором можно нарубить, наломать проблем. И вот если наш вот
мы начинаем больше задумываться и жить в познании Бога, да, то есть Дух Святой начинает пребывать в обновленном духе нашего внутреннего человека. То есть Дух Святой меняет нас. Дух Святой меняет нас, ты понимаешь, что вдруг у тебя меняются твои предпочтения. Ты уже начинаешь избирательно, ты не копишь все вот это, не собираешь, а ты избираешь, то есть полезно тебе или нет. Дух Святой нам подсказывает эти вещи. То есть и наша совесть как бы начинает заниматься нашим разумом, как бы это ни звучало. Потому что, совестью я быстро попрощался там в детстве. Первый раз, когда полез за яблоки, у меня щеки горели 2 дня. Второй раз такой легкий румянец. Почему-то вот так всегда вот у соседей вкуснее. Но сейчас я понимаю, что это не мое. Я в ту сторону даже не смотрю. Это тоже работа Святого Духа, когда Бог меняет нас. И все сражение идет именно в нашем разуме. То есть, если мы вот эти базовые данные нам Библии, оставленные нам мужами апостольскими, мы складываем в своем сердце, то это будет крепким основанием, на котором мы будем стоять с вами до пришествия Иисуса Христа нашего. Это будет основание, потому что знания нужны. И сейчас, секунду еще, просто наша вера в Голгофский крест, вот это откровение о кресте, откровение о том, что же произошло там, что Иисус Христос умер. Знаете, сейчас модно говорить это глобально. Все любят глобализм, все какие-то там прям, переживают за весь мир, во всем мире. Но Писание говорит, что толку, если ты заботишься о всем мире, а душе своей повредишь. Чтобы вот этого глобального, это, знаете, это реально такая дьявольская какая-то ты думаешь о чем угодно, только не о себе. Сейчас либо люди живут в глобализме в каком-то, либо сейчас слышу, что очень модно стало пить депрессанты. Человек сел такой и спокойно сидит, вообще без эмоций. Вообще без эмоций. То есть, депрессант это враг души, скорее всего, можно назвать. Враг души, когда ты не можешь чему-то просто порадоваться. Когда ты идешь, бабочка красивая, вау! А это раз, бабочка, и дальше пошел. Я вспоминаю, в прошлом году мы ездили на рыбалку, и там где-то 11 часов уже клев закончился, я просто у костра лег и посмотрел на звезды. Я говорю, Господи, спасибо за эти минуты. Я вспоминаю свое детство, когда мы так во дворе валялись, что-то смеялись, а давай полетим на Луну, да давай. А где корабль возьмем? Да возьмем где-нибудь. Вообще не интересовало ничего. Насколько эта детская вера, детский максимализм двигал нас к чему-то. Мы вообще не парились. Но потом мы становимся прагматичными, да, наверное, скорее всего, как и говорят, то, что сколько нейронных связей у детей, у нас их там в сотни меньше. Мы обрастаем какими-то ненужными знаниями. В нас живет страх и тревога. Страх это нам тоже привитый, страх не наш. Не соглашайтесь со страхом. Здесь не больно давно, все мы живем в Липецке, все, наверное, слышат тревогу, да, эти сирены. Я просыпаюсь и думаю, я не хочу принимать этот страх, это не мое. В любви страха нет. Я не живу каким-то, знаете, таким ненормальным, то, что все хорошо, все позитивно. Нет, я так не живу. Но я не принимаю этот страх, привитый мне чем-то или кем-то. Даже если что-то произойдет, я знаю, куда я попаду. По-другому на это можно смотреть на основании моей веры, на основании моего знания, на основании Слова Божьего. Это меняет. Я заметил то, что последние 2 недели я не просыпаюсь под сирену. Как-то минует все это. И мы, когда, смотрите, да, мы принимаем жертву Иисуса Христа, то, что Господь нас искупил. Как ему не доверять? Тому, кто воскрес в наше оправдание. Кто пролил за тебя свою кровь.
И если я говорю, я знаю, Искупитель мой жив, я знаю, я словно, знаете, я вот задумываюсь иногда, я как будто даю какие-то установки своей голове, то, что я верю в это. Оно немножко размыто так звучит. А когда я знаю, для меня самого звучит вообще по-другому. Я словно заряженный кольт. Я знаю, я имею основания, и основание – это Слово Божие. Просто когда мы вот задумаемся, что же там произошло, как мы были искуплены, да, и мы знаем, вот это наше знание, оно ведет нас словно по какому-то мосту, к тому, чего мы еще не знаем. Вот именно в познание вот этого божественной силы, которая нам дарована. И если мы реально говорим, что Иисус стал нашим Господом и Спасителем, вот здесь уже с нами начинает сотрудничать Дух Святой. Знаете, но мы должны понимать и мы должны знать, что Бог за нас делать ничего не будет. Рано сказали аминь, да? Бог нам в помощь. Русская пословица. Бог нам в помощь. Это как вот, сестры сейчас будут в ладоши хлопать, как жена мне дана, как помощница. Помощница. Жена не будет за мужа ничего делать. Бог нам дал жену как помощницу. Так же и здесь. Бог нам в помощь. Когда мы начинаем что-то делать, Бог помогает нам. Если мы не делаем, Бог смотрит, ну, отдохни, что, не буду тебя тревожить. Тяжелый день, наверное, был. И вот Дух Божий изливает на нас свою любовь в сердца наши. Мы оживаем. Нам хочется что-то делать. Бог подталкивает нас. Дух Святой нас опять учит мечтать. Мечты – это реально язык Святого Духа. Когда Бог тебе показывает, вот это ты сможешь. А у нас постоянно проблемы какие? Времени нет, денег нет и людей нет. Используй меня, Бог. Я весь твой. Мы же поем эти псалмы-то? В воскресенье, да? Не грешите в воскресенье хотя бы. Если Бог говорит, двигайтесь. Если ты откликнулся на Божий призыв, Бог все приложит. И время, и людей, и ресурсы. Я тому сам свидетель. Липецк – это второй город. Я миссионер, да, мы в городе Выксе первую церковь начинали с пастором Дмитрием, там вот пастор остался, мы с женой поехали дальше. Бог все прикладывает, если вы откликнулись реально на Божий призыв. Бог не даст, чтобы миссию, которую вы начали с Ним, она вдруг подверглась каким-то серьезным испытаниям, которые вы не сможете пройти. Бог всегда будет в помощь, тем более, если это призыв от Бога. И мы, понимаете, мы вот попадаем в это русло Божьей любви. И вот наша самоотдача, это такой, главный, наверное, вызов, когда мы двигаемся в том, что мы познаем и готовы, чтобы Бог познал нас, когда мы открыты. Ведь почему вот эта вот картинка, да, все стою у дверей и стучу, то есть Бог хочет, чтобы мы открыли. Бог не вламывается, Бог реальный джентльмен. Он стучит. Он говорит, если хочешь, я приду. Пока сил хватает, давай пыхти, но помни, я всегда рядом. Я держу тебя за правую руку. И вот здесь мы должны откликаться. Мы должны знать, что сделал для нас уже тогда, 2000 лет назад, Иисус Христос. И сейчас Он сделает еще больше. Чтобы мы вот эти вещи просто знали. И знаете, вот иногда такие, вопросы сам себе задаешь. Кто же я внутри себя для Бога? Я все та же овечка в стаде.
Бегаешь, прыгаешь, там надо тебе там раз хлопнуть, оп, на место. Кто же я для Христа? Стал просто другом, как Иисус говорит, вы уже, говорит, не рабы, а друзья мои. Иоанн потом пишет дальше, то, что вы дети Божии, стал я детем Божьим. Или все-таки я вырос и стал невестой Христа, ожидающей своего жениха. Вопрос. Мы должны ответить сами себе внутри. Это будет неким основанием. Если мы действительно невеста Христова, если мы действительно ожидаем жениха. Бог настолько удивительный, Бог настолько открытый для нас с вами. Нам не надо никуда ехать. Нам не надо лезть ни на какие горы, чтобы приблизиться. Нам надо только остановиться. Остановитесь и познайте, как благ Господь. Ты останавливаешься, и все. Вот тебе ключи, вот тебе все, что нужно. Но нужно остановиться, нужно довериться Богу. Для того, чтобы познать Его, нужно самим открыться. Не придумывай никаких там дополнительных вещей. Расскажу последнюю историю такую, юмористическую, да. Сейчас ее рассказываю. Но у меня в моей жизни всегда появляются такие, так скажем, спасатели, кто меня хочет спасти и привести в лоно истинной церкви, чтобы я покаялся, принял причастие и все остальное. Да. И мне тут один пишет, говорит, слушай, я, говорит, вот, мы общались как-то так, свидетельством, еще чем-то. Он говорит, я, говорит, коплю деньги. Я говорю, здорово. Он говорит, поеду в Иерусалим. Я говорю, есть тоже такая мечта. Но, говорю, пока, говорю, сейчас откладываю все, стройка идет, все остальное. Я говорю, а смысл твоей поездки в Иерусалим? Просто походить по местам, посмотреть, может, какие-то исторические достопримечательности? Он говорит, нет. Я говорю, а что? Я, говорит, хочу обрезаться там. Я говорю, а зачем? Он говорит, ну Иисус же был обрезанный. Я говорю, и? Я говорю, ну мы читаем Новый Завет, и мы обрезаны в сердце. И то, что я русский, в духе я иудей, еврей и все остальное. Он говорит, нет, надо так сделать. Я понимаю, там, трудно человеку переубедить. Я говорю, хорошо, говорю, приезжай в Липецк. Мы помолимся, говорю, и обрежем тебя, говорю, каменным ножом. И больше я от него ни одной смс-ки не получил. Вот зачем себе что-то придумывать? Скажите мне. Ведь у нас есть Писание. Мы читаем Писание. Ведь Бог не говорит загадками. Бог не говорит, вот тебе сейчас ребус вот этот дам, а потом еще квест, а потом ты найдешь меня, а потом мы поговорим. Бог стучится в сердце каждого. Если мы хотим, мы открываем свои двери. И пусть это будет знанием Бога, чтобы вы возрастали в познании Христа, чтобы вы сами ходили в этой силе, которая была обещана Иисусом Христом, своим апостолом. Чтобы вы могли сказать, я знаю, Искупитель мой жив. Я знаю, что сегодня самый лучший день. Я знаю, что хуже, чем было до Христа, не может быть в моей жизни. Я пришел ко Христу разбитый и разрушенный. Я знаю, что хуже, чем было, не может быть. Потому что только во Христе обитает вся полнота. Только во Христе все обетования, да и аминь. Слава Господу, друзья мои. Имейте знания, основанные на Писании. Имейте знания библейские. Верьте в библейского Бога. Я вот с этим другом разговаривал, которого все рухнуло, да. Он пришел в церковь, он говорит, там епископ наш проповедовал, он говорит, слушай, говорит, светлые люди, радостные люди, говорит, один, говорит, момент только, говорит, меня смутил, говорит, нигде нет икон. Я говорю, нет икон, нет икон. И он говорит, почему ты, говорит, за час проповеди я ни разу не услышал, чтобы упомянули Богородицу. Я говорю, мы любим Марию, почитаем, но, говорю, немножко по-другому, так что мы отталкиваемся от библейского текста. У человека сложилось такое понимание, что есть вот такой православный Бог, католический Бог, протестантский Бог, пятидесятнический. Я говорю, нет, Бог один.
Просто мы, говорю, смотрим на Него и знаем Его по-другому. Мы знаем живого Бога. Мы не хотим стать религиозными фанатиками, а то, что это была действительно жизнь. Жизнь. Потому что Богу интересны наши эмоции, потому что эмоции наши сокрыты именно в нашей душе. Аминь. Так что имейте, радуйтесь и радуйте Господа. Аминь. Живите в познании. Давайте встанем, помолимся. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты обновляешь, Господь, нас. Мы благодарим, что Ты, Дух Святой, говоришь в сердца наши. Пусть, Господь мой, каждое слово Твое будет складываться, Бог мой, в нашем сердце твердым основанием нашей веры, Господь мой. Чтобы наши знания Тебя перерастали еще в большую жажду, Господь, для познания Тебя, благого Бога. Ты Бог любящий, милующий, восстанавливающий, всегда, Господь, ожидающий нас, Бог мой. Я благословляю эту церковь, Господь мой, Твоим святым именем, Господь мой. Пусть, Бог мой, все будет по милости и благодати Твоей. Во имя Иисуса Христа. Аминь.